Раз, два, три, четыре, пять, шесть. 5, 3, 4. Смотрите, последние серый цвет, Семен Арма, семьдесят девять, пятьдесят четыре, Валентин Андрей на улице Космонавтов сорок два, совершенно лет ноги Так, Здравствуйте, вы кто? Здравствуйте, Дорожный контроль Одессы. Ну, Иван слушай, Николаевич, что, правда, не я, прошу, вопросов, не нет. вопросов нет. Вопросов нету. Первое, что я Повязки всегда должны быть у вас поправлены. И должны быть нормально это видно. Они и

и трезвые водители. Если вы видите нарушения со стороны такие нарушения, значит, их документируем по всей срочной закона. Если нет водителя трезвого, то вы на арест площадь. Это должно быть. А самое главное, вежливое культурное обучение в дорожного движения. Вот здесь вот план. Все Правда, уже не нарушали. Если не необходимо, находиться на участке согласно месту или ДТП. У вас там карточки может всех есть? Все. Карточки есть. Вот по... да, и по согласно книге зарядов. Оружие все получили, все в порядки, значит, тому, что не ясно, кого вопрос. Нет, значит, есть уже ДТП, люди будут писать. значит, служебный транспорт должен быть чистый в порядке, что в салоне, что на улице убили я погодные условия не очень благоприятных доезжайте подразделения и время должны быть чистый, понятно все значит сегодня значит, представлены начальник управления ГАИ областного ГАИ полковник милиции Михайлов Николай Аркадьевич все знают вчера представили начальник отдела ГАИ Чудесов Виктор Владимирович. его тоже прекрасно вы все знаем всем все понятно вопросы ну, все. ну, конечно, вот. представьте, пожалуйста, сюда. Заместитель можно. командира роты, Кушнир Олег Анатольевич, да. Я, я понял. На данное время это взвод? Второй. Второй. А на данное время он заступает без никакой помощи? Э, нет, пока нет помощи, там э, это все процессы обговариваются, определяются с керамистом города, области. Угу. И в ближайшее время там уже есть, приходят представители дорожного категория в том числе, и желает помогать, оказывать помощь. Ну вот по пару дней мы назад видели, с вашими экипажами ездили. Это было самооборона, местного э, самооборона города Одесса. Да, такой есть. У них есть определенные документы, согласованные с, э, с Киревнистом. Uh -huh. То есть, была, да, Конечно, конечно. Они... А кем подписаны? Было начальником ГО, я, я не скажу, потому что это команда начальника, они, они были у От него. Конечно, да. Они же, вы видели, приходили у них, это вот жилеты, армайский помещик милиции, и они uh -huh. были определены, было их было видно, было заметно, и они работали всю эту неделю, и начало этой недели с нашими депутатами. Все, спасибо большое. Да, сейчас оно определяется, потому что приходили и ваши представители уже. Оно на каком-то этапе сейчас все оно согласовывается, естественно, будет помогать нашим тоже.